Ну, в общем, вот этот БРД приехал к нам на кразом, притащили его. Вот. То есть пацаны попросили его сделать, поставить на ноги, чтобы он работал. Мы его сделали, сделали двигатель, сделали, сделали коробку. В принципе, сделали все то, что надо, чтобы он был в боевом положении. Вот теперь передаем пацанам этот БРДН. Дай бог им удачи на нем. Довоевать. Я смотрю, у вас еще много техники разные. Да, здесь еще там два стоят Тоже попросили как бы сказать, что надо сделать. Ну, те в АТО, в принципе, не были. Это при мне, допустим, первый что именно с АТО приехал. БРДН были БТРы, там, ну, таких машин не было. Я думаю, в будущем тоже будем подремонтировать их. Обращаться будут, будем ремонтировать, куда надо помогать. Желтоводская организация «Афган» просит всех желтоводцев и всех неравнодушных людей принять участие в волонтерском движении для помощи нашим воинам, которые сейчас служат в зоне АТО, так как сейчас вы знаете, что коробок спичек и то надо платить деньги. Вот. Так что всем заранее спасибо. Наши предприятия Атомный Республик имеют направление промышленного строительства. Наши предприятия занимаются не только восстановлением военной техники, также наши предприятия сделали санитарно-бытовой комплекс для военных нужд. Занимаемся изготовлением двухъярусных кроватей. На сегодняшний день призываем и другие предприятия города, коллективы, а также неравнодушные граждан нашего города присоединяться к нам. Давайте все вместе поможем нашему дому, нашей Украине, начиная меняться из самих себя, семьи, своего коллектива. Тогда мы построим свое государство новое, счастливое и светлое.